Мы в кабинете гостевой комнате площадью 16 квадратных метров. Около входа шкаф с зеркальными фасадами для одежды. Здесь у нас консоль для работы с функциональными выдвижными ящиками. Все торцы запилены под 45 градусов, а на стенах итальянский шпон, и он же переходит на мебельные фасады. Мы сгладили все острые углы, чтобы сделать комнату уютной и комфортной. Здесь можно увидеть проектор, который проецирует картинку на рулонную штору, которая обеспечивает полный блэкаут в комнате. Здесь у нас диван с ортопедическим матрасом. За этой дверью у нас компактный санузел площадью 2,5 метра. Здесь у нас душевая кабина, унитаз и раковина из натурального камня. И разные варианты подсветок. Как вам наша гостевая?